Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Має дітей бачать наочно, що психіка дитини рухлива і увесь час змінюється. Реакція на людей, звук, колір, запахи та предмети світ навколо інакше, аби не щодня, особливо у перший рік життя дитини. Один інтерес заміщує інший, потім наступний. Сьогодні дитина з задоволенням клеїть аплікації. Наступний тиждень співає, а ось вже цікавиться розмаїттям риб Тихого океану. У розвитку психіки дитини психологами складено кілька періодів, найбільш сприятливих для розвитку тих чи інших якостей чи психічних функцій дитини. Сензитивних періодів наукою мовою. Цей період означає найкраще поєднання умов для формування конкретних психічних процесів. Наприклад, перший рік життя є найбільш сприятливим для формування сенсорної сфери, тобто чутливості аналізаторів, оскільки немовля пізнає оточуючу дійсність лише через органи чуття та аналізатори, слух, зір тактильні відчуття, запахи та смак. Період від народження до року з половиною є сензитивним для розвитку рухової сфери, координації точності та контролю власних рухів. Від року до трьох період сприятливий для розвитку мовних та лінгвістичних здібностей. Два-два з половиною для вивчення іноземних мов. Дитина слухає мови недорослих, накопичує пасивний словник, а згодом починає відтворювати і свій запас знань. Від двох до п'яти період розвитку моральних якостей і вічливості сприйняття соціальних норм. До шести років за правильного виховання вміння триматися достойно у колективі та в мають стати рисою маленької особистості з трьох років до п'яти період сприятливий для читання. майже синхронно найкраще вдаватиметься на письмо. Вік сприятливий для розвитку музичних та театральних здібностей з двох до шести. У 4-6 розвиваються математичні здібності та логіка, просторове мислення. Ну а далі ми йдемо в школу. Пізнавальний інтерес у всіх цих напрямках. Якщо діяльність почалася у сензитивний для неї період, тепер результати лише покращуються. Батьки задаються питанням, скільки здібності є в природі їхньої дитини, і які саме вони мають помітити і прокачати, не пропустивши нічого важливого і не згаявши часу на те, що, так би мовити, не потрібно. Про діагностику здібностей у дитини. Ого, віку, взагалі, доречна діагностика здібностей у дитини, тобто з маличку можна починати, чи з маличку немає сенсу, бо ми розвиваємося і якось ми змінюємося як краще. конечно, желательно развивать способности и замечать их с детства. Где-то с двух-трех лет уже у ребенка проявляются задатки, и важно смотреть, что ему нравится, к чему он проявляет интерес. Ближе к 5-6 годам дети уже более осознанно выбирают виды деятельности, и хорошо бы дать возможность им как можно больше разных видов деятельности попробовать, вводить на разные секции, кружки, чтобы ребенок понял, что действительно его, что ему выставляет удовольствие и, соответственно, сделал свой выбор в дальнейшем уже развивал эти способности. Но, конечно, если вдруг так получилось, что природные способности или талант обнаружены только уже в подростковом возрасте или во взрослом возрасте, все равно важно их развивать и, и не отчаиваться, и не думать, что если с детства это не обнаружено, то теперь все. Потому что способности могут развиваться в течение жизни. Чтобы вернуться к маленьким детям, э, целиком нормальная такая практика, когда на видит максимальную велику максимально можливо, звичайно, кількість гуртків найрізноманітніших напрямків. Тоді дитина вона якось а, сама відчуває, що їй цікаво, куди їй хочеться, куди їй не хочеться, так що її не тримає. Так. Ну в віці около 5-6 лет это это очень хороший підхід, дати більше можливості попробувати різного і вибрати, що дійсно подходит ребенку, но уже в дальнейшем в возрасте, там, начальной и средней школы, в возрасте около 10 лет, важно ребенка сконцентрировать на каких-то основных видах деятельности, тогда формируется как раз настойчивость, сила воли и разные качества, которые помогают ребенку в дальнейшем достичь успеха в этой деятельности, в этой профессии. Ну и тогда могут быть, кстати, примеры о великих людях, которые в этой сфере деятельности достигли успеха, потому что Важно не бросать наче а планомірно розвивати? Тільки труд і усілі стрімлення поможе достічити на успіха в танці? Віддали дитину до хореографічної школи, але аж занадто там вони викладаються, я вважаю. Шкода, що так проходить її дитинство. Але якщо не складеться з танцем у майбутньому, чи не будемо ми жаліти ще й потім? Марина Григорій. В такой ситуации нужно ориентироваться на стремление, желание ребенка. Если она получает удовольствие от танцев, если это то, что ей действительно нравится, то время, потраченное на это, не будет просто забытым временем или потраченным впустую. Наоборот, это приведет к развитию навыков и в дальнейшем к успеху. Но в любой деятельности очень важно ребенку давать свободное время. Если эта деятельность по принуждению, даже творческое и есть четкое расписание регламент и так далее то нет вдохновения у ребенка он не может планировать самостоятельно свое время и в дальнейшем может наступить творческий кризис, он может захотеть бросить заниматься этим делом только потому что чувствует давление извне поэтому хорошо бы дать ей свободное время, возможно немного сократить тренировки на время и посмотреть если это будет например не пять раз в неделю а два или три ну, как ребенок будет при этом себя чувствовать, да, исходя из этого в дальнейшем уже принять решение о том, стоит ли заниматься более усиленно или выбрать другой вид деятельности. Нежелательно наполнять график ребенка настолько плотно, что у него нет свободного времени для того, чтобы просто заняться игрой или заняться свободным видом деятельности, который, которым он хотел бы заняться. Потому что тогда это может наоборот привести к тому, что ребенок больше и больше напрягается, чтобы освоить какую-то деятельность, и потом хочет ее бросить да, или прекратить, потому что да, ведь слишком... Слишком много усилий приложено и слишком большое напряжение. Также важно поощрять ребенка, чтобы он занимался определенным видом деятельности какое-то время, да, то есть усидчивость и настойчивость в освоении этой деятельности. И по поводу реакции на неудачи, у некоторых родителей есть ожидание, что их ребенок будет успешен в определенном виде деятельности, но если они сдают на секцию или кружок и видят, что ребенок не так успешен, как им бы хотелось, то тоже или как-то показывают свое разочарование. И ребенок от этого тоже замыкается и перестает заниматься этим, или вообще теряет да, свою способность веры в себя и понижается самооценка. Поэтому важное правило, если у ребенка что-то не получается поддерживать, давать ему максимально поддержку и веру в него. Потому что иногда у всех у нас могут быть какие-то моменты это неудачи и ошибки, но потом в дальнейшем. Ребенок рінок може бути успішним в теї діяльності, але дійсно ми розвиваємося і якось змінюємося з віком. Чи не буде так, що ми десь у малому віці нашої дитини зрозуміло, що перед нами технар, а потім з цієї дитини виростає у такій класній гуманітарній? Такие бывали, часто бывает. И навыки могут меняться, но в то же время есть некоторые генетические особенности, которые задатки, которые формируются еще с рождения ребенка, и, соответственно, они остаются присущи ему в течение жизни. Сыновиды 19 в индухничном университете, але жалеет, еще бракует творчести. Открылось обожание до танцю, до вершев. чи это час далее, чем він правый, покинутый университет будет нормальным. Ангелина. Один из вариантов в этой ситуации ⁇ это дать возможность в свободное время сыну заниматься творческой деятельностью, танцами, сочинением стихов и так далее. И если он реализуется в этом помимо основной деятельности и почувствовать, что ему этого достаточно как хобби, как увлечение, то это будет хороший вариант. Если же он почувствует, что ему этого недостаточно, то он может сменить деятельность и выбрать себе творческую профессию, потому что очень важно идти за тем, что действительно приносит удовольствие. Все же таки, возможно, действовать, если параллельно заниматься оба вида деятельности, университет тоже не будет Это Все же таки, какие то уровень, наверное, и снова же таки, не, не завжди наша робота, наша якась там кар'єра у подальшому вона йде саме з тої освіти, яку ми отримали. Так. Если ребенок напрямую говорит, что ему не нравится что-то именно в организации, да, этого занятия или преподаватель, или комната, в которой проходит занятие, или стиль преподавания, или еще что-то, то важно попробовать этот же вид деятельности, но в других секциях и, и кружках. Ну, это даст возможность ребенку выбирать и найти оптимальный стиль преподавания для него как это проясняется, просто с помощью разговора можно прояснить, что именно тебе не нравится. Тебе не интересно это делать или то, как да, вы это делаете, тебе не нравится. Может, ты бы хотел это делать как-то по-другому. И важно замечать, если, например, ребенок любит танцы, но он не хочет идти на танцы в ту секцию, в которую ходит, но при этом танцует дома, там, да, под музыку и так далее, значит, вид деятельности ему нравится, просто не нравится Як проїздять заняття, як зрозуміти, коли, наприклад, ми віддаємо дитину до якогось гуртка, чи до якоїсь школи творчої чи не творчої, і е дитина відвідує нехай 10 занять. Потім кажуть, все, я туди не піду, я туди не хочу. Як зрозуміти, це дійсно дитина втратила інтерес до діяльності, і вона їй не підходить? Чи це можливо якісь питання з викладачем чи з атмосферою, чи може з іншими дітками? Если напрямую дитина нам не транслює, так Ч чому? Можливо, сама не усвідомлює. Безусловно, также дополнительное образование или образование в нескольких видах деятельности, сферах деятельности ⁇ это дополнительный бонус, дополнительный плюс для человека, потому что это специальные навыки, которые он может потом использовать. И не всегда мы можем осознать в данный момент, что мы будем использовать в будущем, какие свои навыки. Но очень важно также прислушиваться к мнению сына и к его... Желанням і через силу не заставлять себе обучатися. Як виглядає діагностика здібностей у дитини у різному віці? Я так розумію, що у маленьких діточок це якісь одні методики, вже старші діти вони інакше діагностуються. возрастом, применяются разные методы диагностики. В раннем детстве, там, начиная с 2-3 лет уже есть смысл родителям наблюдать за ребенком и выделять с помощью метода наблюдения те виды деятельности, в котором есть склонность, в котором ребенок проявляет интерес. Например, если ребенок очень прислушивается к звукам, повторяет ритмы, сам старается что-то отстукивать, то естественно, у него можно предположить музыкальные способности и хорошо в дальнейшем тоже их развивать. Чтобы проверить, это его или нет, можно пойти на музыкальное занятие, и ребенок отреагирует так, как Ему близко это Или это по душе, или нет Уже в более взрослом, в школьном возрасте В начальных классах Можно уже, соответственно Применять разные методики И диагностировать с помощью тестов На профориентацию и так далее Склонности ребенка Со среднего школьного возраста уже Есть смысл Какие-то специальные предметы и науки Чтобы ребенок сам выбирал И изучал То есть ну, профориентация, разделение на классы в средней школе это тоже обосновано. Ну и уже в юности, естественно, важно, чтобы молодой человек или девушка сам выбирал себе профессию, основываясь на своих увлечениях, интересах, способностях, то, что ему доставляет удовольствие, а не только на позиции того, что сейчас популярно или как родители считают. Иногда неосознанно выбор осуществляется, и потом приходится менять профессию. Чи не шкідливо дитині з маличку вчитися у модельній айнці? Важно тоже обратить внимание на то, насколько нравится эта деятельность ребенку. Если ваш ребенок любит фотографироваться, любит смотреться в зеркало, наряжаться, ходить по подиуму и получает действительно удовольствие от этого, гордится своими достижениями, успехами, снимками, показывает их и радуется, с удовольствием идет в модельное агентство, то это не будет для ребенка вредным. Это наоборот придаст уверенности в себе, в своей привлекательности если же это ребенку не близко, а желание, например, мамы или кого-то из родителей, чтобы ребенок участвовал в показах и так далее, то тут стоит задуматься и, возможно, выбрать ребенку другой вид деятельности, который ему больше нравится. Мне интересно, насколько цей такой стиль жизни и такая, такая планка, которую задает модельная агенция, с таким шиком, Насколько це можливо не шкідливо дитині з маличкого мати, якийсь такий рівень собі забирати. Ну, если при этом ребенок не лишается простых радостей жизни, у него есть достаточно времени на себя, на общение с друзьями, на свои собственные интересы, то это не вредно для ребенка. Если же весь его ритм и график подстраивается под съемки и определенные модельные да, события, мероприятия, то, конечно, это может отразиться на том, что ребенок занимает более взрослую позицию, более напряжен, сосредоточен и уже как будто работает, на находясь еще в таком младшем более возрасте. Соответственно, это может вызывать дополнительное напряжение и вредить. Если же это в меру, то это обычно придает уверенности ребенку. Я знаю реальные примеры своих клиенток, которые сейчас во взрослом возрасте с благодарностью вспоминают, что родители отдавали их в модельную школу, и это придало им больше уверенности, и сейчас у них меньше психологических трудностей. У 16-17 років, чи взагалі здатна молода людина осмислено обирати свій шлях? Я, наприклад, пам'ятаю свої 16 років, коли я обирала, куди вступати. Я знала, що я хочу бути дружиною, мамою. Якось в якійсь професійній діяльності я себе не бачила. Я йшла туди, де мене, мені були раді без із Це був власне мій шлях. Есть, безусловно. Я бы сказала, что определенное количество людей, может, условно, процентов 40-50 уже в большей степени осознают в этом возрасте свою дальнейшую профессиональную деятельность. Это также зависит от того, есть ли возможность у молодого человека или девушки попробовать этот вид деятельности. То есть на основании интересов можно выбрать основные виды деятельности, которые нравятся как хобби, как увлечение, то, от чего удовольствие получает человек. И потом уже можно попробовать себя в этой деятельности. К сожалению, в нашей стране не всегда организованы такие занятия, классы специальные, но уже начинает это все развиваться. И есть возможность иногда у молодых людей посещать, например, там какие-то государственные учреждения, если они хотят в дальнейшем развиваться как государственный деятель в политике и так далее, либо медицинские учреждения и получать, смотреть, получать опыт, смотреть, как работают врачи там, или медсестры. И это очень весьма кстати и важно давать этот практический опыт, потому что очень часто очень отличается восприятие того, Як цієї професії працює того, як в реальності обставин? Спеціалізована школа та спеціалізовані класи, от на, на твій погляд, чи доцільно все ж таки мати якусь академічну базову освіту і вже о, у подальшому обирати напрямок? Чи дійсно з якогось віку там 10-12 з його віку йдуть ці спеціалізовані класи? Це вже має сенс. Важно иметь общие базовые навыки ну, практически в каждом виде деятельности, поэтому общеобразовательная школа и наличие многих предметов является важным аспектом развития. Но в то же время где-то со средней школы хорошо, если ребенок сможет сделать выбор, ставить приоритеты, какие предметы ему нравятся больше всего. Тогда система, которая принята там, в Европе и некоторых странах других, Америки и так далее, когда ребенок выбирает сам предметы, по которым он хочет обучаться в течение семестра, может быть очень полезно, потому что развиваются более углубленно те навыки и знания, которые есть у ребенка. И есть действительно обоснованная такая идея о том, что мы можем развивать навыки только в практической деятельности, и поэтому важно заниматься углубленным изучением. Ребенка скільки, мов, одночасно може вчити дитина наші 6 років в раннем возрасте обычно ребенок хорошо усваивает иностранные языки и осваивает новые виды деятельности и навыки, и важно пользоваться этим преимуществом, но в то же время не оказывать сильного давления на ребенка, не заставлять его изучать одновременно очень много языков для того, чтобы он был успешен в дальнейшем. Это может привести тоже к перегрузке информации, и мозг ребенка может быть не способен очень но по свой в среднем где-то 1-2 иностранных языка это достаточно для ребёнка. Если ваш ребёнок очень увлекается языками, он полегло и чисто удовольствием от этого, то возможно, можно расширять там до трёх, да, языков. Мне здається, вони багато я маю питання до шкільної освіти нашої. Мені здається, що ми забагато уваги у шкільній освіті приділяємо саме яким дисциплінам, яким предметам, яким наукам. Але у нас випадає той сегмент на Наприклад, що таке час і що з ним робити, так, як ефективно працювати з часом. Чи, наприклад, що таке гроші, що це за потік, як їх залучати у своє життя? Тобто, ніби якісь ми вивчаємо інструменти десь про це, але не про це. Сейчас в современных тренинговых центрах есть курсы специальные для детей, для подростков по развитию навыков тайм-менеджмента, навыков коммуникативных, навыков управления деньгами, финансовая грамотность, которые очень в современном мире необходимы для человека. И, конечно, важно уделять этому внимание и развитие. Но я надеюсь, что да что также это будет в общеобразовательных школах тоже внедряться со временем и развиваться. Как вариант в контексте уроков по психологии, возможно. Значати здібності нашої дитини ми можемо у будь-якому віці, самі чи зі спеціалістом. Науково чи інтуїтивно. Але головне це розділяти, де є бажання і здібності нашої дитини, а де є наші батьківські бажання, фантазії і нереалізовані мрії. В життя ще простіше і все буде добре у будь-якому разі. Ми дорослі, мудрі та досвідчені люди, а лишь хоч раз у житті кожен з нас потрапляє у несподівану та складну ситуацію. Иногда, несмотря на все твои усилия, жизнь преподносит тебе лимон. Когда это происходит, у тебя, приятель, есть только два варианта. Состроить кислую мину или приготовить лимонад. У нашей культуре также склалося алкоголь для багатьох атрибут и горя, и радости. Если есть потребность в алкоголе, значит, не реализовываются какие-то другие потребности, очень важные для человека, для организма. Основа успешного життя – высокая самооценка дитини, еще формується від народжения. Я бы сказала, что понятие успеха имеет действительно индивидуальный характер. Портрет идеальной людини диктуется світоглядом суспільства, у якому вона живе. Ты похудела, я похудела, ты похудела, Скорее всего, нужно полюбить себя. Ах, что я, значит, я идеал. Сестра всю жизнь за копейки работает. Мане, мане, мане. Мы очень мало умеем управлять еще своими деньгами. Это тоже одна из таких сторон, будем мы богатыми или бедными. Тысячи роков людина цикавится, кто ж нашим життям. Бог, ризни, боги, стихии, космичные истоты, чи інші люди. Судьба определяет несколько путей развития. Что в этом жизни он должен понять, какой опыт он должен приобрести. Мне патологически не везет. У меня нет мужчины уже давно. Я не знаю пару, ни одну где бы жена мужем была довольна. Мужчины страх э, могут не признавать, потому что это культурально было привито, что если ты плачешь, ты не мужчина. Происходит такое бу. Кожен будує родину в залежності від свого в цьому питанні пріоритету. Як наслідок, родини є умовно гармонійними або нестабільними. Это связано с тем стереотипом, который в семье сложился. Такую модель, как правило, человек транслирует и дальше. Мабуть, якщо ми й замислюємося про старість, то є таке бажання, щоб вона була щасливою і радісною. А чоловік жив, він звісно, не свої задачі. Він виконує дуже важливу роль, сім'ю і створює якийсь здоровий талон відносин. Збудувати дім, посадити дерево і народити дитину давня формула обов'язкової місії людини цього світу. Часто чоловік. Начинает хотеть ребенка, когда он уже созрел для того, чтобы не только для себя жить, а дать что-то еще кому-то. Наша дитина – это продолжением нас и целиком природно выховывать в ней те ценности, что сповідує наша родина. Передавать ей свою жизненную философию и социальную позицию. бо что мы выбрали именно ее. Есть определенный набор психологических тестов, которые может показать уровень готовности ребенка к Та культура, яку зараз пропонують дітям, вона більш заснована не на тому, що потрібно дітям, а просто як розвага. Навряд чи хто живучи в сучасному світі, мріє чи, хоч передбачає у своєму житті пряму небезпеку. Наприклад, опинитися у зоні збройного конфлікту. Я думаю, що життя така безцінна. Річ. Не залишайтеся з проблемою віч на річ. Запитайте у нас, бо кожна людина народжена бути щасливою. Ірина Шевченко, життя ще простіше.